Все, генератор работает, вот, свет горит, загорелся свет сразу, вон. В салоне свет загорелся, везде загорелся свет. Вот, ну, тут уже как бы детали. Ну да, ну в принципе все. Все проверили. Ну, на ход они говорят, на ход, ну, это, говорит, сложно. Да, на ход, если уже точно будем, сейчас договоримся по деньгам, будем покупать, тогда можно ходовые будет сделать. И что еще? Ходовые сделать, вроде все. Ну и думать, как его перегонять или как что с ним делать. Он 19 тонн весит, Олег.